переговоров ЮДПХ на базе Тургенгиз. За период получения получим следующие оценки. Отлично 16, хорошо 10, за руководитель на 3. Государственный экзамен, оценка удовлетворительная. Здравствуйте, уважаемые комиссии. Представляю вашему вниманию дипломный проект на тему системы мониторинга телефонных переговоров Южноуральской торгово-промышленной палате на базе Дубль -ГИС. В ходе выполнения дипломной работы была поставлена цель повышения эффективности функционирования Южно-Уральской торгово-промышленной палаты торгово с использованием автоматизированной системы мониторинга телефонных переговоров на базе Дубльгиз, для реализации которой необходимо решить следующие задачи, которые представлены на слайде. Первый этап разработки программы заключается в обследовании предприятия, на основе чего была разработана модель бизнес-процессов деятельности торгово промышленной операции. Декомпозиция данного процесса представлена на слайде. На слайде 4 представлена декомпозиция процесса информационно-технического обеспечения. В результате исследования данной модели АСИС в работе информационного центра были выявлены следующие недостатки. Торгово-промышленная палата проводит большое количество различного рода консультаций по всевозможным вопросам, однако информация такого рода нигде не хранится. Отсутствие в палате единого колл-центра не позволяет структурировать информацию о звонках клиентов, что в свою очередь могло бы повысить качество и количество предоставляемых услуг. После изучения выявленных недостатков модели АСС была создана модель КБ, представленная на слайде. В результате Владимир, этого... Владимировна, можно вас просить не читать Говорить своими словами. Вы можете подсматривать, но ну, не читайте, пожалуйста. Хорошо. После выявленных недостатков была создана модель 2B. Теперь в процессе информационно-технического обеспечения добавлена работа мониторинга телефонных переговоров. Здесь представлена декомпозиция процесса мониторинга телефонных переговоров. Теперь все звонки, поступающие в торгово-промышленную палату, фиксируются в базе данных, после чего оператор может посмотреть все контакты, связанные с тем или иным клиентом, который обращался в торгово-промышленную палату. Также оператор может выводить детализированные отчеты. оценке РБК объем рынка услуг колл-центров в России в 2009 году увеличился на 8,2%. Как вы можете видеть из рисунка, актуальность внедрения колл-центров в России увеличивается с каждым годом. Как бы я провела обследование некоторых известных колл-центров, таких как универсальный IP-контакт-центр, IP Call Center на онлайн и Call Center FT. Однако у них есть ряд недостатков. Программы данные являются дорогостоящими, проблемы сохранения конфиденциальности, также требуется адаптация под конкретное предприятие, что приведет к дополнительным расходам. В связи с этим я решила создать собственную программу, которая обладает тоже рядом преимуществ. Это безопасность корпоративной информации, интеграция базы данных любульки с базой данных моего приложения. На данном слайде вашему вниманию представлена модель данных. В качестве системы управления баз данных я использовала Microsoft SQL Server 2005. Теперь перейдем непосредственно к программе. Для начала работы с приложением пользователь должен зарегистрироваться, после чего, в зависимости от прав доступа, появляется форма либо главная форма администратора, либо главная форма оператора. На данном слайде представлено рабочее место администратора. Работа под правами администратора позволяет получить полную информацию о работе операторов. Администратор может просмотреть, какой именно оператор сейчас находится в сети. Может сделать отбор по операторам, то есть по фамилиям, чтобы посмотреть количество входящих и исходящих звонков, совершенных именно этим оператором. Также он может сделать отбор по типу звонка, то есть входящие, исходящие звонки или все на определенную дату. Также администратор может формировать отчеты ну, с интересующими его выборками. А касательно отчетов я уточню попозже. На данном слайде представлено рабочее место оператора. Основная задача оператора является работа по приему входящих звонков, оказание консультации. И исходящее осуществление исходящих звонков. Сейчас я более подробно расскажу о приеме звонков. При поступлении нового звонка, в случае, если по данному номеру зарегистрирована уже организация в базе данных нашего приложения, тогда оператор, которому был направлен этот звонок, принимает его, добавляет цель разговора и описание, о чем ведется разговор. Если Необходимо посмотреть, где находится эта организация. Мы нажимаем на кнопочку лупа, и выводится окно приложения DoubleGIS, то есть с указанием адреса. Но это может быть полезно при таких оказаниях услуг, таких как оценка, или просто просмотреть схему проезда до, до, данного, до данной организации. Иногда бывают случаи, когда данной организации нет в нашей базе. Тогда поиск и заполнение информации о данном клиенте следует следующим образом. То есть поступает новый звонок. При нажатии кнопки «плюс» открывается новая форма, новая организация, где уже автоматически проставлена такая информация, как город и телефон, потому что это является параметрами поиска в Дубльгисе. То есть при нажатии соответствующей кнопки Дубльгис данная информация автоматически переносится к нам на форму не открывают бульгиса. Так, вот здесь мы рассмотрим исходящие звонки, которые совершает оператор. Ну, вот бывают ситуации, когда оператору нужно уточнить какую-то конкретную информацию у клиента по какой-то услуге, когда он сам отзванивает клиента. Здесь представлена форма исходящего звонка. То есть он вбивает в данное окно название организации. То есть если бывает совпадение, у нас выпадающий список, и можно выбрать организацию конкретно. То есть после того, как вбили название организации, номер и сфера деятельности представляются автоматически, лицо контактное мы можем выбрать, и цель разговора тоже. Потому что организация может обращаться с разными, за разными услугами, одна и та же организация. Также он, набира, он нажимает кнопку Набрать, происходит соединение и происходит разговор. Тоже по, по, во время разговора заполняется поле описания. Ну, как я говорила раньше, уточню по поводу отчетов. Для получения полной статистической информации по работе операторов формируются отчеты, которые позволяют отразить эффективность работы каждого оператора. Также можно посмотреть, с какими вопросами чаще всего обращаются. Все виды отчетов, которые формируются в моем приложении, представлены на данном слайде. Вы можете с ними ознакомиться более подробно. Ожидаемые показатели от внедрения программы представлены на данном слайде. Был проведен сравнительный анализ до внедрения программы и после внедрения программы. В среднем показалось, что выработка одного работника снижается до 20%. В связи с этим... Мы определяем экономический эффект от внедрения программы. То есть у нас выработка операторов сокращается до 80%. В итоге экономический эффект у нас составляет около 50, 589 тысяч рублей. В результате внедрения программы было, будет получено. Увеличение количества принятых звонков, увеличение количества обслуженных клиентов, сокращение времени на поиск информации о клиенте, уменьшение времени на формирование отчетов. Применение данной системы улучшает качество оказанных услуг, что может повысить имидж компании. Благодарю за внимание. Спасибо. Вопросы? В вашей системе все-таки колл-центр, да? Да, на подробно колл-центр. Предусмотрена возможность записи выборочной или тотально, скажем так, разговора? Нет, разговор не записывается, это на доработке находится сейчас. Это писаться. О, будет писаться? А, будет. Алина а скажите, аппаратная часть реализации в колл-центре. Можно вопрос? Ну, вы разработали программную да. часть. Меня интересует аппаратная. А, телефоны. Обычные телефоны. То есть у нас звонок. Обычные вступает, телефоны. А, ну, может использоваться либо обычный телефон, либо Нет. именно. Давайте так. Что является аппаратной частью колл-центра? Телефон. То есть у нас звонок поступает от АТС. Это уже АТС какая а это производитель? Уже... Это не касается моей программы, то есть, есть они, касается... они не... отдельно находятся. АТС передает просто номер звон... ну, как? Ну, номер телефона и звонок. Ну. Это уже не. То есть вы получаете номер АТС, Посадили? вам транслирует этот номер. Он, он передает звонок и номер. Там, там есть отдельное приложение, которое считывает эти номера. То есть оно не используется в моей программе. У меня непосредственно вот идет... То, что я описала. Вы ну, входящий номер, это использование номер уже есть. Да. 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 Так, теперь дальше. Следующий вопрос. Mm. У вас рабочее место администратора там... Есть возможность вроде посмотреть входящий и исходящий. То есть у вас операторы занимаются, один и тот же оператор может заниматься как входящим, так и исходящим обзвоном. Да? да, конечно. Он может заниматься. Вы почему? считаете это правильно? А, почему нет? Если оператор принимал звонок в входящий у организации, он уже связывался с этой организацией. То есть почему нет? Почему он не может связаться а, с... а, с... обратно? Вы вообще знакомы, знакомились с организацией работы по центру? Да. В каждом колл-центре есть две группы. Точнее, как минимум две. Одна группа – оператор, который отвечает только на входящие звонки. Для исходящего обзвона существует отдельная группа, поскольку у них даже скрипты ответов абсолютно разные. У меня просто... Можно, да? Поэтому один и тот же оператор не может сидеть и на приеме, и на обзвоне. В моем случае это возможно, потому что у меня не такой большой колл-центр, там всего 10 человек, они могут заниматься и входящими, и исходящими звонками. То есть в моем случае это возможно. Но это неэффективно. Потому что человек, который сидит на входящем обзвоне, он должен отвечать на вопросы клиента. И, соответственно, у него должны быть определенные скрипты. Ваш, ваша оценка, как количество звонков обслуживания, какая для Южноурасская? Что... Входящих и исходящих, да? Ну, входящих в районе полутора тысячи. Ну, в месяц. В месяц. В месяц? месяц? Да. Исходящих? Исходящих поменьше. Около 600. Сколько? Около 600. 600 само разделить входящие и исходящие обзор Хорошо, вот. я следующий вопрос. Я Вы ищете номер только в дублике Ну да, только в. Дубль а если его там нет? А если, его там нет? А если его нет, так. в моем неполном проекте указано. Если нет номера в Дубль десять, выдается ошибка, что нет, и тогда уже непосредственно с клозанитом с клиентом и будем обсуждать что это такое, откуда, и добавляем базу данных на ОВР. Просто у меня не хватило, так скажем, слайдов отобразить это здесь, но в дипломном проекте вы можете это посмотреть. Скажите, вот у нас да, прием звонка, да? Да. потом, если не определенный звонок, да, стрелочка, то осуществляется поиск информации о звонящем в базе данных. Ну, в смысле, если не определенный звонок, я имею в виду, нет данной организации в моей базе данных. Когда мы ищем в базе данных, наверное, я не ничего обозвала сделать. Ладно, хорошо. А вот скажите, зачем информация о звонящем из базы данных вот граничная э, стрелочка, видите? Выходит, опять-таки, из работы, прием звонка, значит, куда она идет, эта информация? Информация о звонящем... А, вот это. Вижу, она нет, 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 Самое... нет, Самая верхняя стрелочка в да? А, информация о выносящей на базе данных. Но ну, она идет, скорее всего, управлению администратором. Скорее всего, то есть да. вы не уверены. Или возможный вариант. Нет, она идет администратором. Вот. И последний вопрос. Вот. Посмотрите на процесс, который находится у вас перед этим вот, а. Кройте, где Посмотрите, вот, процесс мониторинга, да? да? А скажите, на каком основании вы включаете его в информационно-техническое обеспечение? Потому что там у меня находится в информационном центре находится идео маркетинга, который занимается консультациями. Скажите, То, пожалуйста, а мы каким моделированием занимаемся? Функциональным или структурным? Стану. Скажите, тогда какое отношение где находится и процессу а, При прохождении практики в такой промышленной палате было решено, что это будет внедряться именно здесь. И где именно здесь? В, в информационном центре, поэтому и было представлено данное положение здесь. Работы. Чем тогда, скажите, структура отличается от функции, при моделировании? Она сама говорит, что решено что там находиться, и поэтому в отделе технического обеспечения... А можно ответить на этот вопрос так, что данное представление было утверждено? с вами, что это будет расположено здесь. Нет, я смотрю не сущность происходящего, а, соответственно, аннотации. Идет Хорошо. У меня нет вопросов. Вопросов нет? Может, нет? Научный руководитель Бунова Елена Вячеславовна. В настоящее время многие компании уделяют большое внимание созданию загрузкам центров бизнесе. Значит, ну, показала профессионализм в подходе к решению данной, проблемы. Значит, содержание работы светит о самостоятельным самостоятельном в подходе к выполнению. И на основании выше сложного считаю, что студент Батарчук Алена Владимировна выполнила полный проект и достойно присвоения квалификации информатик менеджеров в специальности прикладной информатики в управления. Лицензия. Лицензия это самый Чебридел Владимир Ильич, главный турал, эксперт по и безопасности. Достоинство. Безусловно, достоинство дипломного проекта является то обстоятельство, что тема внедрения полуцентров в настоящее время очень актуальна в России. Расширение клиентской базы и увеличение лояльности клиентов представляет собой немаловажную значимость для организации. Недостатки. Необходимо изучить зарубежный опыт по организации колл-центров на базе торговых промышленных палат. Включение диплом проекта, представленный Батарчук Алина Владимировной на тему системы телефонных разговоров и ЮТПП на базе Дубликис, имеет практическое значение. Выполнено в полном объеме и заслуживает оценки отлично.